А теперь то же самое глазами нормального человека. Вот эта же табличка. Вот, вот, может Заходим дальше. Заходим очень приятная верандочка. Это зона отдыха. Все сделано очень со вкусом. Явно поработали дизайнеры. Верандочка с видом на море. Мы можем видеть море, сидеть, отдыхать и смотреть на море. Зона кухни от зоны отдыха разделена барная стойка. Много зелени, много цветочков. Вот интересные такие часики, где мы можем посмотреть, сколько сейчас времени. Сейчас у нас без 15-12. Как раз время, когда отдыхающие, ну и мы тоже, приходим с пляжа. Здесь все очень хорошо подобрано. Тут даже кафель необычный. Даже полы, двери, стены, лестницы, все. она как маленький сказочный замок. Все элементы, даже на ручках, вот видите, на ручках, пилил. Вот, Тут мы проходим по этому маленькому замку.